раз буду я видео записывать. Мне выдалась хорошая возможность побывать на Онежском озере. Ну и, соответственно, цель нашего сюда визита — это налим. Налим не на жерлице, налим на стук в первую очередь, потому что он здесь клюет и очень активно клюет. Жерлицы, само собой, поставлю, но пока что будем упираться именно в стук. Стучать по дну джиг-головкой с подсадкой корешки и будем стараться поймать налима побольше, чем этот. Но этот уже тоже хороший. Так что всем приятного просмотра. Погнали. Я думаю, можно подсекать корешку, причем я здесь свежую поймал, а до этого стояла там какая-то старая, на ней вообще ничего. Ну, тут вот буквально 2-3 метра осталось. Уж торопиться не будем, пускай размотает до остановки, до полной. Дальше. Нет, мелочь пузатая какая-то. Ну ладно. Тем не менее, это первая стопка жерлица на Онеге. Это очень приятно. Это явно налив. О, вес начинает появляться. О, красавчик. О, какой. Ну, такой. До килушника, конечно. Но заплатил он, естественно, как следует, поэтому тут без вариантов. Будет надеюсь больше работать, что я вам сказать. На Онеге сидим. О, смотри, какой пикалечек малюсенький. Ой, ты маленький такой. Ну, ребят, вытаскивал вроде бы аккуратно, потихонечку. Я думаю, такого можно и отпустить. Сколько он? Грамм 300-400, наверное, весит. Да ну не, ну это Вот грамм 600. плотненький такой, ребят. Да нет, да, это Накушанный. 500, 600, Да какой там точно. 500? Ну, он плотный. Очень. Значит, там все печень. Ага. Забираем, едим. Погоди, подожди. Поднимешь его. Дай мне целый посмотреть. Дай мне посмотреть внутрь. Заглянуть на него. Да что ж ты, отслоилась-то кожа-то у него. Да снимайся ты. Корешку отдай. Ой, спасибо. Так, ну слушай, желудок не вылез, печень не вылезла. Хи-хи, вот такие вот красавчики клюют, смотри какой. О. Маленький, симпатяшка такой, гладенький такой, скользкий. Он за бабушкой и дедушкой погнал. Давай. Ну, что ты? Не хочешь? Ну, О, хочет, он говорит, у нас, я у нас сковородку прикольнее. хочу. Сел, Ой, вышел. ой, ой. С двух сторон. Давай, потом обрежь, я пока снимаю. Уже снимаешь? Да. Говори, Нет, так будет быстро. что-нибудь? Так, смотрите, какой у нас стол. Не простой, а волшебный. Да, тут грибочки, огурчики. Сверху всякие. очень вкусно, а снизу Аквариум. вот так вот. Приятного нам аппетита. Да. Ну давай, тяни. Тяни, родненький. Сейчас был удар, получается, Сюда идем. был удар на джиг-головку. Налим ее оставил и перешел на лунку, на стоячку плюнул. Сидим в палатке, время 8 часов. Буквально клевал. Пацачник. Бугор. Пацак. Он не крупный. Вот он, красавчик. Малек он, смотри. Ну, зато как интересно, мы все видели в практике. Вот. Видели подход. После стуколки поплавок. Хорошенький. Вон там еще кто-то ползает. Да, есть кто-то. Подошел, получается, в ту лунку, там была поклевка, 2 даже. И резко переходит на стоячку, и здесь поклевка. Да, И вот он. совсем. Ну, грамм 700, наверное, есть, 800. Не очень крупненький. Так, ночная сработка без 10-10. Полная размотка. Просто подсекаем. Вон там. Ой, да хороший. Ой. Мне что ли идет? Расслабился. Ой, вот он, красавчик, вот он.
15. Казалось, была всего одна сработка, это утренняя, что получается, прямо на глазах сработало. Ух, только что крутил, не знаю, наступ пока тишина. Так, здесь стояла у нас. А, здесь скорость стояла, кстати, опять целая. Неужели бросил, а? Сидит. Тащим. А все, это уже без вариантов. Ну и такой. Понимаешь? Это хороший налимчик. Вот он. О, хороший. Черненькая. Мы идем. О, такой вот это красавчик. хороший Ну, красавчик. это так, кило 200, кило 300. Ну, мы идем дальше работать еще. Врубай, врубай. Так, тут две сработки. У меня есть подозрение, что это просто одну собрал он. И как угадать, на какой налим, а на какой он, который собрал? Давай, на какую ставку делаешь? А пошли поспорим, что я размотал. Мне кажется, что налим на этой должен быть. Размотал. Ну, пошли там поспорим, что там. Надо было спорить на налимах. Тоже? Да ладно, ну ладно, давай здесь. Давай начнем с этой. Что-то вчера ночью мороз, сейчас опять все тает. Снег вон липкий, как не знаю что. Не, ну тут есть. Что-то как-то. Как-то тяжело. Есть, конечно, подозрение, что все-таки это две жерлицы смотанные. Опа. Так, первый пошел. Васек на суше. Еще и смотри, как заглотил. Ну вот, они недавно, это не ночные сработки. Так, тут вот такая корюшка была. Свежая, поймал только что. Не знаю, тут либо хороший налимчик, либо ничего. Ну, крутит. Ну, корюшка такая, ну, то есть, ну, не знаю. Вот такого, как сейчас поймали, мелкого. Это сейчас параллельно, кстати, сработка была. Но крутит уверенно, поэтому на такую корюшку, думаю, мелочь бы не схватила. Тут что-то посерьезнее. Ой-ой-ой-ой. Хорошо, хорошо, идет. Ну, тут лески осталось еще буквально два. Ух, как мотает. Нет, это хорошая рыба. Ну, явно крупнее, чем на горчак. Вот она, корюшка свежая, животворящая, что делает. Налимов побуждает на такие поклевки шикарные. Чем ближе к лунке, ну, такой, ну. Поприятней хотя бы, да. Красавчик, вот он, онежский налим. Так, ну здесь работки подряд, это о чем-то говорит. Ловим дальше. До скорых встреч. Так, ну и четвертое. Сегодня процент поимок на сработанной жертве. Налим занимается троллингом небольшим.
подкинуть? Если только в него. Смотрите на размерчик. Вот Просто это туша. И, наверное, сожрал до жопы, да? Надеемся, сможем его отпустить обратно в фауну. Вроде бы живехенький. Да, поплыл как Давай, динамизм. Сейчас получается какой план? Сейчас жерлицы я себе поставил. Поставил нарезку корешинную, крупную. Сейчас пьем чай и поедем на 20 метров глубины. Там вчера дернули налима 5500, 7600 один был. И много сходов было. На самом деле я не снимал, но мы вчера ночью туда ездили уже по темну. У меня была одна хорошая поклевка. Я видел в восьмерке в практике подход. Но что-то как-то он по зубам там скрипнул, да и все. Ну, сейчас поедем опять на эти 20 метров. Опять будем там пытаться настучать налима. Единственное, что палатки все оставляем на льду, блин. Получается, тут 7 или 8 километров надо отсюда отъехать. Но я думаю, народ добропорядочный, ничего трогать не будет. Ну ладно, что, дальше будем стараться снимать. Сейчас телефон на зарядку и погнали. Смотрим дальше. За большими наливами едем на глубину. Хорошенький идет. Хорошенький. В лунку 150-ю. Вот это налив. Вот это да. Есть. Вот это бонусик. Вот это, ребята. Офигеть. Вот это наливчик. Есть контакт. Я сказал, это последняя лунка, потому что ехать обратно надо уже на точку. И вот я ее пробудил, она ждала моего подхода. И вот он, долгожданный удар и долгожданный налив. После первой поклевки, ну, прошло уже порядка более часа, я думаю. Ну вот он все-таки. Красавчик.
есть контакт. Отлично, ну-ка покажите на камеру. Вот он. Пока второй с этого места. Ждем дальше. Так, я тут попробовал хоть как-то камеру настроить, потому что у меня ни штатива, ничего нет. Так, корешка, блин, покоя не дает, я просто не могу и снимать, и рыбачить. Блин, экземпляры есть просто интересные, такие крупные, она и поклевка другая совсем, не то что мелкая. Мне кажется, все равно больше мелкая нужна, потому что, ну, на живца. Хотя до этого и на крупную клюнула. Ладно, не суть. Сейчас. По-моему, наши. О, хорошая сейчас была поклевка на. Прям поплавок притопила на это. Что такое? Тут сейчас будет хорошая корешка, очень хорошая корь. Как бы чувствуется сразу по. А, нет, просто подбагрил. Ну вот оно, соответственно. Все, что нам нужно, чтобы поймать налима. Вот оно. Так, ну, естественно, сразу поклевка на второй. Не отходя от кассы, да? И... Нет. Блин, как притопило поплавок хорошо вот это вот с налимей. Что-то там прям активно он гуляет. Еще постукать, посидеть, стуколку взять. Блин, ну, и корешку ловить, и стучать, и параллельно за поплавком следить. Что-то желания большого нет. За все хвататься, толку мало. Клюнет на поплавок, так клюнет. Ну, клюет опять на корюшину, вот на правую. Вот, тут тоже есть корешка. Давай. О, вот она красавица. Вот она красавица, которая нам принесет налима. Так, ладно, я, наверное, отключу камеру, потому что снимать корешку не особо. Сейчас что-то какие-то подвижки по налиму, сразу включаю камеру. Я все жду, вот когда поплавок нормально притопит этот маленький налим, но пока что-то не хочет. Ладно, рыбачим дальше. Собственно, что по снасти на корешку. То есть это 25-граммовый груз. Кстати, вот клюет, смотрите, клюет. Корю. Опа, и сошла. Тут получается еще раз 25-граммовый груз и 3 мормышки. Мы его так вот опускаем сейчас потихонечку. Клюет часто, но поймать ее сложно. Она, блин, потянет чуть-чуть за бочок. Это он опять клюет, опять. Клюет. Опа! Вот выключил видео, подсек, вот опять корешка, вот уже на другую снасть, на соседнюю. Так, в общем, я сижу в палатке, смотрю, что перестала корешка клевать. А там, получается, в палатке стоит удочка с поплавком и просто с нарезкой. Поплавок загулял, но ничего, налим не взял. Я даже постучал немножко, ничего. Сижу в палатке, все вроде успокоилось. Я опарыши насаживаю на корешку. Слышу сработка. Сработка, ну вот палатка сзади стоит, ну, тут, не знаю, ну 7 метров от силы. То есть он, скорее всего, там покрутился, отошел и здесь на корешку ударил. Крутит, но, скорее всего, мелковатый, потому что и там он поплавок водил долго. И здесь что-то как-то неуверенно крутит. Ну, посмотрим. Погодка наладилась. Время 15 минут 11-го. Ребята уехали сига ловить. Я один остался. Потихонечку корешку наловил, расставил на жерлице. На остальные, в принципе, вроде там 2, по-моему, осталось с непомененным живцом. А так, в принципе, можно уже ожидать побольше сработок. Но это явно мелкий налим. Он что в палатке мозг попарил, что здесь теперь мозг парит.
что когда он чуть покрупнее, там крутит он как бы вообще без вариантов. Но я буду подсекать. Ой, очень мелкий, прям ужасно мелкий. Там такой шнурок вообще прям. Главное его отпустить теперь. Как будто бы тот же самый, что и до этого. Очень маленький. Нет, отпустить у нас возможность есть. Тихо. Дай-ка нам. Да тихо ты. Отпускаем его домой. Малек. Ребенок налима. Знаю, что тут люди ловят и по 11 килограмм, по 12. Это вообще не показатель налима. Это на живца можно ставить. Так, вот только тут налим клевал, он тут сидит. Сейчас будем подсекать. Большой. На удочку с поплавком взял. Маленький налимчик, походу. Покажу налимчика. Вот он, красавец. Вот он, вот он, вот он, вот он, вот он, вот он. Вот он. Так, я так увлекся ловлей корюшки, что по жерлице что-то забыл, что выглядываю. Ну тут полная размотка. Не знаю, сейчас проверим. Фух, пока все, ящик притащил, чтобы камеру поставить, все дела. Налим однозначно есть. Налим однозначно крупный. Ну явно не то, что я до этого ловил там 300-граммовый какой-то. Это что-то путевое, хоть сопротивляется. Думаю, больше килошника точно будет. Так, вот она, что корюшка делает, животворящая. Не зря я там ловлю, сижу. Ну, такой вот красавчик. Вот он, собственной персоны. Сейчас корюшку заодно поменяю, потому что, слава богу, наловил. Вчера с этим делом было вообще абсолютно туго. Заглотил, конечно, до одного места. Но ждем еще поклевок. Сейчас поменяю все. Как только, так сразу включу камеру. Вот, блин, я устал уже снимать. Выключил камеру. Буквально 2 лунки новые. Пожалуйста. Вот он, красавец. Сначала ударил, потом добил. Так, видите, сработка. И еще одна есть сработка. У меня было 2, одна холостая. Но тут тоже вымотка не полная. У меня тоже была не полная, но тем не менее налим сидел. Да не потом ее почистишь. Есть, наливай. Какой Мелкий какой-то, мне кажется. А? Мелкий, мне кажется. По-моему, это сработало только что, что-то я ее не видел. Вторая. Ладно, малек, но зато есть. Друзья, ну вот и закончилась наша 3-дневная рыбалка на Онежском озере. Улов вы видите сами. Рыбалка была супер. И на палку половили, и на жерлице. Как ни крути, с жерлицами я на ты, поэтому на них больше. Я поймал большую часть налимов. Ну и на палку я поймал тоже штук, наверное, 10. Сходов штук 5, наверное, было. Много мелкого налима отпустили. Порядка 5-6, наверное, штучек. Вообще совсем маленькие. По поводу того, что много, или по поводу того, что какие-то мелкие, я сразу хочу просто сказать, что рыбачили мы на глубине 14-20 метров. Когда поднимаешь налима, скорее кишки вылазят, и поэтому отпустить его просто возможности никакой не предоставляется. Ну и приходится просто рыбу оставлять. Ну а по поводу количества, ну 3 дня на 3 человека. Ну еще, конечно, налимы есть, но это хороший результат. Ну и как бы ехать за 500-600 километров на рыбалку, надо и рыбу привезти. Есть тут и такие особи, как вы можете увидеть. Весит он 5500. Багор, чтобы вы понимали, этот 90 сантиметров тут написано. Поймал его Володя. Ему больше повезло, возможно, опыт.
как-то так. Если побольше сосны, конечно. Давайте, до новых встреч. Ну что, хотелось бы сказать в итоге. Рыбалка, конечно, шикарная, еще раз повторюсь. Озеро тоже прекрасное, виды вообще и в целом. И на лима ловить очень уж интересно, тем более на стук. Ребят, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. С вами был я, Назар. Русик, надеюсь, все хорошо смонтирует, все увидите, все посмотрите. Думаю, материал мы набрали, будет интересно. Всем ни хвоста, ни чешуи. До новых встреч. Сейчас так застряли. Застряли просто нереально. Еле вытолкались. Даже снимать времени не было. Фух. Уже вроде все, домой едем. Сейчас так застряли на мотособаке. Прям вообще. Вода подо льдом была. Немножко потолкали. Снять не особо получилось. Снял то, что осталось. Какой след после нас. Ну все. Теперь уже точно все нормально. Едем на берег. Фух. Думаю, видео насыщенное будет. Походу приключения не кончаются. Дальше интереснее. Что? Да. Сейчас, подождите. Теперь тут торос. Точнее, трещина разошлась. Что-то это. Потихоньку. Опа. Нормально. Едем дальше. Точнее, уже приехали почти. Так, друзья, чтобы попасть на ту сторону Онеги, где мы рыбачили, нужно плыть на пароме через речку Свиль. Вот так вот. Наша машина, тут прицепчик. Виды шикарные, просто шикарные.